синеглазая девчонка, 9 неполных лет. Льется песня, нежно, звонко, на больничный белый цвет. И под звуки переливов чьи-то братья и отцы вспоминают дом счастливый. Просят спеть еще бойцы. Я спою. В ответ девчонка, низко голову склонив. Вот, пришла нам похоронка. Но я верю, папа жив. Может, кто из вас случайно папу где-нибудь встречал? Где-то там, в сторонке дальней, вместе с папой воевал. И как будто виноваты в том, что живы до сих пор. Вдруг отводят все солдаты от девчонки малой взор. Проглотив слезу украдкой, вновь поет до хрипотцы. И по-взрослому солдаткой кличут девочку бойцы. Бесконечно петь готова песни раненым она, но при этом спросит снова. А в ответ лишь тишина. И однажды, как награда, весь изранен, но живой, папа, милый, вот он, рядом. Я спою тебе, родной. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.